Всем привет, сейчас жару, блины, и я вас очень попрошу, пожалуйста, можете мне по помочь набрать 50 подписчиков? Я хочу хотя бы раз попробовать сделать прямую трансляцию, но я не могу сделать, потому что у меня не хватает подписчиков. У нас сейчас 22, но мне надо 50 или хотя бы 51. Пожалуйста, помогите мне это добыть. А я, кстати, сейчас жару, блины. Вот я опять блин подгорел, ну вообще круто. Ладно, сейчас буду дальше пробовать. Пока. Хотя, стой, стой. Не пролистывай, пожалуйста. Э, лучше сначала, чтобы... Если ты хочешь покинуть мой канал, пожалуйста, сначала подпишись и поставь лайк. И напиши комментарий, пожалуйста. Я люблю вас. Всем пока-пока. Хотя, стойте. Я вам сначала покажу, как. знаете что? Как вы думаете, как можно пожарить нормально блин? Сейчас подожди, подождите. Нужно, блин, перевести, подождите. Блин, я перевернула время, короче. Нет. Ну что, смотрите, берете яйце, э, е, э, два яйца, перемешивайте. Потом берете молоко, перемешивайте, берете муку, перемешивайте і сахар перемешивайте. Потом подождать чуть-чуть, там десь 20 минут. і тісто готове. Тепер можна дальше жарить. Все, пока!